Это началось как обычное сафари. Группа туристов из Лондона прилетела в Танзанию увидеть настоящую саванну, закаты диких животных, о которых они знали лишь по фильмам. Среди них была Эмма, 26-летняя девушка, год копившая деньги на поездку. Первые дни прошли спокойно. Бегемоты у реки, стада зебр, жирафы. А на третий день им пообещали встречу со львами с обязательным правилом – не выходить из джипа ни при каких обстоятельствах. Гид, мужчина по имени Мбая, повторял это каждому заезду. Львы могут казаться ленивыми, но это хищники. Здесь все решается за секунду. Эмма слушала, но относилась к словам с легкой улыбкой. Подругам она шептала: «Я хочу ближе, я чувствую, они меня не тронут». И вот, в тени акаций, они увидели его, громадного самца с гривой цвета золота. Он лежал спокойно, даже не поднял головы, когда джип подъехал. Все фотографировали, стараясь не шуметь. Но вдруг одна туристка случайно уронила пластиковую бутылку. Лев дернулся, поднял взгляд. В салоне воцарилась тишина. Мбая жестом показал не двигаться. И в этот момент Эмма открыла дверь. С телефоном в руках она вышла на землю. «Я не знаю, что на меня нашло», — скажет она потом. «Мне казалось, он понял, что я не враг». Один шаг, второй лев поднялся. Спокойно, без рыка. Его глаза были слишком серьезными. Эмма застыла в нескольких метрах. И тогда он прыгнул. Все произошло мгновенно. Она оказалась на земле, а лев стоял над ней, тяжело дыша, лапой прижимая к груди. Он рычал, но не атаковал. Гид, рискуя собой, вышел из машины и начал тихо говорить на суахили. Лев посмотрел на него, потом снова на девушку и вдруг отошел в сторону, скрылся в траве. Позже ветеринары объяснили. Это был молодой изгнанный самец, дезориентированный и одинокий. Он не напал, скорее не понял, как действовать. Эмма отделалась ушибами и шоком. Ее история попала в новости. Одни называли ее безрассудной, другие – счастливицей. Она же повторяла: «Это не храбрость, это глупость. Мне просто повезло». Теперь она работает волонтером в фонде охраны дикой природы и заканчивает каждую лекцию словами: «Если вы чувствуете опасность, слушайте это чувство. Оно может спасти вам жизнь».